Hello? Can you hear us? Yes, I can. First of all, your comments on the game, please. Okay. Today, I think we started really well. First 17 minutes, we played hockey how we want to play, and after that, we started like a. We somehow, from the early of the second, we started play offense really, really stupid way. We tried to score, and we lost our balance for inside our unit, and too many counterattacks and too easy entries for opponent in our zone. And second one, we took too many penalties. And after that, we had problems. But first period, 20 minutes, I'm really happy how we played. And this is a learning process. So maybe tomorrow we have already 40 minutes. Ну, начали мы хорошо. Первые 20 минут мы играли так, как мы хотим играть, как мы планировали. Но значит, с начала второго периода мы начали допускать слишком много глупостей. Все побежали вперед, все хотели забить и пропускали контратаки. Но, в принципе, идет учебный процесс, мы пока учимся. Как он оценит физическое состояние игроков, в том числе и Маркуса Гранлунда, пока кажется, что ему тяжеловато? How would you assess the physical condition of players, in particular that of Marcus Granlund? He looks to be a little bit heavy. Yeah, I think all our team is a little bit heavy now. We practice, we have a preseason, and we prepare for the season, and we practice really hard now. And I think that was today our fourth day on the row when we practice, and we know that, and even some of our guys are a little bit heavy with the heavy legs. So, but this is the learning process, like I said, and we want to prepare the season, and that's why we go like this. Да, вы правы. Но, в принципе, вся команда выглядит тяжеловато, потому что мы сейчас усиленно тренируемся четвертый день подряд, усиленные нагрузки. Вся команда выглядит тяжело. Но, как я сказал, да, мы идет процесс подготовки, тренировки, учебы. Какое наказание идет в школу за 6 минут? What will be the punishment to Сучков number 16 for his 6 minutes of penalty? Shuchkov, he's a young player, and he's learning every day, and this is new challenge for him, and I like his energy, I like his speed, his skills. He's a really future player, and I think today couple of like easy penalties for him, but like I said, I promise that this guy is learning every day, and it's like I said, all our team, we have a lot of new things here, and what about Shuchkov? Hey, young boy, a lot of energy. That's the reason for penalty. No, это наш молодой игрок, он учится. Но мне он нравится. У него есть энергия, у него есть задор, скорость, мастерство, навыки. Ну, сыграл немножко сегодня азартно. И пару легких удалений схватил. Не обязательно. Но как вся наша команда, он в процессе учебы, тренировки. И это наше будущее, наша команда. Вы уже 2 матча видели первое звено в том составе, который вы сегодня. Вы кажется, что немного чего-то не хватает. Не хотят ли они попробовать, может быть, поменять что-то? Today was the second game. We saw the first line in this very composition. Looked like a little bit lacking something. Do you think of changing the composition of the first line? Sorry, I can't hear it. Do you think of introducing players? Excuse me, I can't hear really bad connection. Today was the second game. Can you hear me? Can you hear me now? Can
medium? No? No, no, a little bit. Now, can you hear me? Yeah, now I can hear. Okay. Today was the second game that we saw the first line in the same composition. But it looked a little bit like it lacks something. Do you think of introducing new players? Sorry. I heard that you asked something about our first line. So it's all three guys, skillful guys. Really, I really like how they play together. And I think in our team we have all our four lines can play offense, can play defense. And in near future I'm gonna change a little bit lineup. And I'm gonna, because during the season it's for sure that we need to change. So now it's time to looking for and try to find best combinations and best lines. So I don't know. So far I'm really happy how our whole team been working and working attitude is really high. Yeah, я расслышал вопрос, но я так понял, что был про первую тройку вопрос. Все три игрока очень мастеровитые, но по ходу сезона я буду менять сочетания, буду вносить изменения. Все четыре тройки у нас должны быть взаимозаменяемы. Меняется вопрос. Скоро к команде присоединится Родион Амиров и Шакир Мухангулин в молодежной сборной. Говорят, что Амиров — это игрок топ-6, и в третьем-четвертом звене он просто не сможет играть. The young players, Amirov and Manolin, will join the team soon. People say that Radion Amirov is a top six offensive player. Do you think he's got a place in the first two lines? Because it makes no sense to use him in the third or fourth line. So let's see. I can't hear anything. I heard you asked something about Amirov. Can you hear me? Yes, I can hear you well. Okay, yeah. Amirov, he's a really talented guy and skillful player, good speedy player. So let's see when he's coming back. I saw him only short time before national team camp. So I think he joined with us during this week. So for sure, I'm gonna give him ice time and let's see. But like I said earlier, some interview that this team, Salavat Yulaev, every player needs to earn every minute on the ice. So it's same Amirov and Muhammadulin. So let them play and let them show what they have. So that's my answer. Amirov. Нашего будущего игрок, умелый, скоростной, молодой, энергичный. И, конечно же, я ему дам игровое время на льду. Ну, посмотрим в ближайшее время, если получится. Томми, есть ли в ближайших планах вернуть Манинина в центр звена, а Гранлунда наоборот переместить на край? Do you have any plans to move Manninen to the center and move Grandland to the wing? Yeah, short answer. I'm gonna try this option too. Да, короткий ответ. Я стараюсь использовать такой установку в ближайшем будущем. Может ли он объяснить логику пары Коробов Семенов, вот как Коробов сказал, у них на двоих больше 220 килограмм где-то. Почему решили такую именно пару попробовать? Can you explain the logics of using the pairing of defensemen Коробов and Семенов? Семенов has said two of them weigh more than 220 kilos. What is the logic? Yeah. The thing is that we have a plans how we play when Koledov comes back, and we want to, of course, like I said, we try Muhammadulin. So we have some kind of plans how we make pairs after when Muhammadulin and Koledov comes back. So that's why at the moment, Semyonov and Korobov plays together. And also those, like, I think we everyone saw today that how those guys played PK together. So it's really important that I want to see how those big boys playing together.
Ну, в ближайшее время вернутся Кулидов и Мадулин, и, конечно же, они получат место в составе. Но пока вот я решил использовать именно в таком сочетании Коробов и Семенов. Я хотел просто посмотреть, как большие ребята будут выглядеть вместе. Многих игроков из сегодняшнего состава вы увидели оставшихся матчей. Shall we see a lot of players who played tonight in the remaining games of the tournament? Excuse me? Shall we see a lot of guys who played tonight in the remaining two games of this tournament? Yeah, I think now after game we check what is the situation, is there any injuries, anything, and tonight, tomorrow morning, we decide lineup for tomorrow, but let's see. I need to ask, talk with the boys shortly and ask what is the situation. But I think, example, first line, I'm going to fix a little bit, adjust lineup. And I think all those guys playing two or some of those guys three games during this tournament. Да, я думаю, что большинство из игроков сегодняшнего состава сыграют по два или три матча этого турнира. Я собираюсь внести изменения некоторые, в частности, первую тройку, может быть, но большинство будет играть. Ну, интересует вопрос, думает ли Томми о победе в этом турнире? Question is, do you think of winning this tournament? Yeah, of course. Always when we're playing, we want to win. We try to win, but now during the preseason, our biggest thing is improve our game. And I wanna see our players different roles, different situations. So I mean that we don't only try to win, because when season starting, then we really want to win. But before that, I need to know what kind of players we have, how they react, how they act, different kind of situations. So that's the biggest goal what we reaching during this tournament. Like same in tournament in Kazan. But like I said, we always want to win. Мы, естественно, мы хотели бы выиграть все турниры, мы хотим выиграть всегда, но поскольку это подготовительный сезон к турниру, то здесь другая немножко цель стоит, не только выигрывать, но и проверить этих игроков, как они реагируют на разные ситуации. То есть в этом турнире цель прежде всего проверить игроков. Но, конечно же, цель выиграть турнир у нас стоит всегда. Сегодня большинство играли в основном с четырьмя нападающими, а не защитниками проходили. Значит ли это, что так в сезоне? Most of the power plays tonight were played by four offensive players and one defenseman. Does it mean that you will use the same lineup or the same structure during the regular season? Let's see. We try different kind of lineups now, and we try to find best option for us. And like tomorrow, I think we change again a little bit, but I think we're working with power play a lot, and I hope that we have a really strong power play during the season. That we also need different kind of like setups for the, because we have a different kind of opponent. So that's why I really want to work with that a lot and change some lineups too. Мы будем использовать разные системы, разные установки в большинстве, поскольку и соперники будут разные у нас. И по ходу сезона идет разнообразные схемы большинства и не играть. В чем надо прибавлять сейчас лидеров, Воробьев, Сошников, Бумаги, игрокам? В чем прибавлять? In which aspects of the game do you think two leaders, Воробьев and Сошников, must step up right now? It was only second game for us, and Vorobyev came back from NHL, so I think give him a little bit time so he can play and start playing this game KHL hockey, because it's a different world, and he's a skillful guy, good skater. So only thing what I can say, give him a little bit time. It's only preseason, and
preseason and second game. So it's so early to say what he needs to improve. Of course, Sosnikov, he's a good. He scored many goals last season, and of course we wait that he scores again. But also we need team players, this team, and both those guys, they can play for the team. Что касается Воробьева, он всего лишь вторая игра, но после возвращения из МХЛ, это другой мир совершенно, ему надо просто повыкнуть, попривыкнуть, и мне нужно еще получше его изучить. Просто подождем, он должен прибавить. Что касается Сошникова, мы по прошлому сезону его знаем и ожидаем, что он начнет забивать тоже, но хотелось бы, чтобы они оба играли больше на команду. Спасибо, до свидания. Ой, как интересно. Здравствуйте. Евгений, добрый вечер. Здравствуйте. Евгений, хотелось бы услышать ваш комментарий по сегодняшней игре. Сегодня достаточно результативный хоккей получился. Чего не хватило Салавату, чтобы одержать победу? Первый тайм классно играли. И вот буквально следовали игровому плану на игру. А вот когда выигрывали уже где-то 3-1, 2-0, начали что-то выдумывать в зоне атаки индивидуально, стянули игру. Играли по одному, ушли от плана, и от этого пошли ошибки и пропустили голы ненужные. А игра, получилась интересная, как бы боевая, то есть нормально, прицелка. Да. Евгений, вы практически позже всех присоединились к команде, были в Беларуси, болели ковидом. Расскажите, как вообще переносили болезнь и насколько тяжело сейчас играть после того, что вы пережили? Я не могу ничего комментировать, наверное, по этому поводу. Наверное, вопросы все эти, наверное, не ко мне. Ко мне, наверное, по игре лучше вопрос. По физическому состоянию, насколько тяжело сегодня, что просто позже приехали, давайте вопрос про ковид, насколько просто приехали позже начали тренироваться, насколько тяжело физически сейчас? Сейчас идет предсезонка, и все команды находятся под нагрузкой, и всем тяжело. То есть это нормальная практика, то есть нужно заложить фундамент на сезон. Поэтому да, нелегко, но работаем, готовимся, чтобы к сезону подойти в хорошей форме. Евгений, насколько стиль игры трактора Анвара Гитиатуллина отличается от того трактора, который мы видели в прошлом сезоне? Насколько сложно сегодня было действовать против соперника? Наверное, так сразу и не скажешь, что какой-то там стиль или что-то. Но команда хорошая, трактор, в любом случае. Против них не просто играть. И был интересный хоккей, то есть с нашей, с их стороны. То есть над чем работать, то есть это, только первые матчи, дальше будет больше. Евгений, в большинстве Салават играет, сегодня вот играл 4 нападающих. Вам, как единственному защитнику на синей линии, насколько сложно действовать, и особенно вот бросок, когда некому вас вывести, нет партнера на синей линии, насколько неудобно так играть. Нет, на самом деле все очень удобно. Мы на тренировках нарабатываем, то есть работаем над большинством, и сегодня, то есть у нас получилось забить гол, я думаю, это следствие тренировок. То есть нормально, то есть выводим друг на друга, отдаем, то есть бросаем. То есть все более-менее от дня к дню, я думаю, будет лучше. С удалением сегодня совсем плохо. Тоже на предсезонку это переведете или все-таки... Надо бороться и на предсезонке с этим. Удаление как бы тут не переведешь ни на что. Это все от головы. То есть надо играть проще. И где-то дорабатывать. Что удаление бывает тут от недоработки какой-то или еще чего-то. То есть нужно минимизировать эти удаления. И как бы потому что ничего хорошего от них нет. Евгений, не совсем хоккейный вопрос. Наверное, вчера мы все... вечером следили за тем, что происходит в Беларуси. Вы следите за тем, удалось выспаться вообще, переживаете за родных? Конечно, я слежу и, конечно, переживаю, потому что там все, семья моя сейчас находится.
То есть, ну, не конкретно в Минске, там еще и в Гродно. То есть, ну, мне не безразлично, конечно, это все, но как бы я слежу и просто слежу за ситуацией. Вам не страшно смотреть видео, которые мы, ну, вчера тоже наблюдали все вместе? Ну, как бы стараюсь как бы видео эти все не наблюдать. То есть я как бы звоню, главное, что мои родственники в порядке. И для меня, ну, для меня это самое главное. Спасибо. Евгений, такой вопрос. У вас новая пара сформировалась с Григорием Паниным. У вас вот сейчас уже обязанности распределения между собой в паре. Кто будет чем заниматься? Вы вперед, а он все-таки как-то подстраховывает, наверное, сзади. Ну, я не думаю, что это так работает, потому что от ситуации, то есть, может и Гриша подключиться вперед, могу и я. То есть это хоккей, то есть все, вообще все пять сзади работают, все пять спереди. То есть тут нет такого, что ты всегда ходишь, а ты всегда сзади, нет. Все пять спереди, все пять сзади должны играть. Спасибо. Вот. Спасибо вам. Петр, добрый вечер. Как слышно? Добрый. Возьми микрофон. Петр, хорошо. Ну, первый вопрос. Насколько обидно упустить победу, ведя в счете 3-1? Ну, очень обидно, да. Согласен. А почему так получилось? Все-таки достаточно сильно владели инициативой в первом периоде. Элит 2-0, вы дубль оформили. А потом вот как-то пошло по накатанной, по-другому. Так, ну, наверное, немножко расслабились, было очень много удалений, и все в целом привело это к нехорошему, так скажем, результату. Петр, здравствуйте. Показалось, что в конце, после того, как вы дубль оформили, партнеры по звену очень хотели помочь вам сделать хет-трик. Какой-то разговор был на скамейке, или это их такая инициатива была? Блин, не знаю даже, как ответить на ваш вопрос. Моменты были, да, мог забить, но, к сожалению, не удалось. Ну, тут на самом деле не важно, кто забивает, главное – командный результат. Петр, вы как раз говорили про хэт-трик. Был момент, когда вы попали в штангу. Что почувствовали в этот момент? Сильно расстроились, что вот, ну, хэт-трик, вот он уже просто в шаге, один бросок, ну, миллиметр. Ну, в штангу там я не попал, я попал в сетку с внешней стороны. Ну, просто, не знаю, не подстроился передачи. Насколько тяжело играть, учитывая, что на тренировках очень часто меняют, ну, ламсы перетасовывают, звенья стараются там постоянно искать какие-то новые варианты? Да, блин, особо так не тяжело, потому что мы с Кадейкиным и Жарковым уже в прошлом году играли много, поэтому у нас есть там какие-то определенные договоренности, кто что делает, кто куда едет. Вот. По поводу внешности вопрос. Интересно просто, почему вы города отрастили? Наверное, за прекрасный плен, ну, болельщик Салавата спрашивает. Ну, борода всегда была. Не, ну так вот, мы вас даже не узнали, если честно. Не знаю, что ответить. По поводу бороды. Лень бриться просто. Это не вслед за Семеном? Что? Не вслед за Семеном. Вслед за кем? Следующий вопрос. По поводу состава. Давайте тогда по хоккей. По поводу состава. Насколько вот этот состав, вот вы же почитали, да, и увидели игроков, насколько он силен вообще по именам? И можно ли ставить большие задачи с именно этим составом, который сейчас есть? Ну, конечно, можно ставить, и нужно это делать. Будем двигаться вперед, работать, чтобы достигнуть главной цели. А на ваш взгляд, удастся ли заменить Алинуса? Это будет тяжело сделать, но незаменимых нет. Незаменимых нет, на ваш взгляд. Спасибо большое. Ну, для чизовки хотелось бы узнать, насколько отличается тренировочный процесс у Ламса от предыдущих сезонов.
Интенсивность выше или нет? Ну, просто выше интенсивность, чуть покороче, может, тренировки, меньше пауз, в принципе, все. Нагрузки вы сравнимы? Еще раз. Нагрузки сравнимы? Ну, блин, не знаю даже, как ответить вам на этот вопрос. Наверное, сравнимы. Но все равно, как бы, подготовка-то одна и та же, по идее. Ну вот. Спасибо большое. Спасибо, до свидания.